Вітаю, вельми, шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок, спонсорувати. Ну що ж, зараз я вам надам підтвердження своїх геніальних тверджень, що московити це андрофаги, Це дика орда, так, це варвари. Які знаходяться на низькому цивілізаційному рівні. Буду розповідати на прикладі звернення московських матерів, так, сестер, дружин до верховного Головнокомандуючого Путіна. Так, де вони. Скаржаться на те, що е, переповнені морги так, загиблими московитами, але не е, вимагають, там ще підкреслю, ми просимо, так, але не вимагають припинення війни. От я буду читати коментарі, а ви вдумайтесь, не просто, е, як то кажуть, е, слухайте. А вдумайтесь глубже в те, вот что люди пишут. Овцы жалуются директору мясокомбината. И ведь до сих пор у них в голове не щелкает. Сюр! Далее. Все просят найти родных, но никто не просит остановить войну. А почему бы этим дамочкам не просить об окончании войны? Нет, они просят увеличить количество моргов. Шок. Нет слов. Вывих мозга. Они не требуют прекратить войну, а требуют, где сдох мой орк, где компенсация. Ни одного орка не жалко. Душа болит за Украину, ее защитников. Вот это настоящие герои. Более всього розсмішила фраза: «Обращаемся к вам як гаранту Конституції. Так? Ну, це трагікомедія, їй Богу, із цими московитами. Так. Ось далі пише один із дописувачів. Морги переполнены. Я низко кланяюсь всем тем, кто уничтожает оккупантов украинской земли. Так, можно сойти с ума. Они просят увеличить вместо требований прекратить. Так, смотрю на их лица и в голове один ответ. Не жалко, ни капли. Вы сами дали добро на свое убийство тогда, когда согласились убивать за деньги невинных. Это ваш выбор. Поражаясь слабоумию российских матерей, жен, сестер и любовниц. У кого они спрашивают? У того, кто послал их родственников на смерть? Они не требуют закончить войну, а просят увеличить морги. Пуйлу явно повезло с народцем. Так. Зато не от водки умерли. умерли. Я поражен. Рамзан Хадаев пишет. Я поражен. Ни одна не сказала, что надо прекратить войну. А вот как пропали без вести и перестали платить, просят навести порядок, а порядок, как мы все знаем, денежки. Если нет бойца, нет и денег. Так. Свободные люди требуют, рабы просят. Тут вот эти дамочки, они подкресляют специально, что мы не вымагаем, мы просим у Верховного Главнокомандующего кому они обращаются? К тому, кто эту бойню и затеял. Безумие какое-то. Так, это фантастика. С таким же успехом можно обратиться к инопланетянам. Результат будет тот же. Так, я очень прошу, це ж треба. А на чему не стали? Оркиня недолуга, непорядок, однако. Его дома ждет маленький сын, а он что, не знал, куда едет? Так, какие же украинцы умнички? Женщины неправильно обращаются к царю, надо за на коленях или по последней моде, согнувшись по диаметру трубы. Ой, не знаю, что сказать сыну, це, одна из их дамочек, где его папа? Скажи сыну ли, что отец его пошел повторить, а теперь ни деда, ни папки.